Снял вам видосы, смотрите, развлекайтесь, отдыхайте. Всем приятного просмотра. Лайки, спасибо за лайки и подписки. Думаю, сильно не напрягу, в 20-30 минут уложусь. Вперед! Закаты здесь всегда разные и классные. Бедняги ищут парковку. Я же говорю, все едут сюда с Рима в гости на выходные. Все забито должно быть. Видите? Ничего не найдешь. На ночь выйти, посмотреть, успокоиться, здесь кайф. Не? Классно. Везде классно. Я вам говорю, меняйте картинку. Видов много, особенно если вы в Италии. Вылезайте с своих балконов, где одно и то же каждый день. Ну или смотрите мой канал. Просто на диване буду вас развлекать. Баста. Жена покормила кабана, предлагает ему арбуз. Мое временное лежбище на работе. Сплю на вилле, видео почти смонтировал. По-моему, оно будет целую ночь теперь выгружаться в YouTube. Швабра тоже инструмент. В сентябре меня обещали полетать, так сказать, на таком аппарате. Не пропустите. Подписались, не забыли. Вот 2 яйца туда кинул, перемешал. Всем привет! Знаете, раньше я чаще снимал какие-то видео, где я просто разговариваю, что-то рассуждаю. И на этой вилле, пока работаю, вы знаете, здесь уникальная возможность порассуждать, поразмыслить о себе, и хочется поделиться с вами. Почему? Потому что, повторюсь, как-то говорил уже, где бы вы ни жили, как бы вам ни казалось, что у вас все замечательно, все равно вы живете в какой-то семье, в каком-то обществе, работа. То есть вы постоянно с кем-то общаетесь, постоянно вас кто-то напрягает, вы напрягаетесь при разговоре с человеком, контролируете свои мысли. Когда вы работаете и живете, а я живу уже 2 недели здесь, на выходные только ездил домой, понимаете, вы ни с кем не спорите. У вас никаких не возникает проблем, кроме я и ты. Все. Как хочешь, так и организовал свой день, работу. То есть постепенно вы входите вот в этот релакс. Я знаю, что люди многие даже не могут заснуть нормально. То есть они ложатся спать, и вот эти все дневные проблемы, они крутятся, вертятся, накапливаются, и уснуть не можешь. Еще и спишь, еще и снится всякая дребедень. Поэтому пока лето, это самое лучшее время, чтобы отдохнуть и сосредоточиться на себе. Скажем, осень, зима, это такое, не получишь удовольствия там особого от прогулок. Хотя кто как привык. Мне нравится работать. Прохладно, на жаре работать жарко. Скажем, я наконец-то, здесь очень удобно для меня, знаете, я от чего получаю удовольствие здесь. Опять же, я делюсь не просто рассказать о себе, может быть, кто-то не задумывался, что ему тоже это надо, и задумаетесь. Допустим, у меня всегда очень много проблем там накапливалось с машиной, то какой-то мелкий ремонт там. Ну, некогда, мне надо идти на стоянку, то дождь, то плохо стоит машина, неудобно, знаете, там. А здесь, идеально просто. Я ее подкрасил. Потому что в обычной жизни у меня не хватает на себя времени. И вечная нервозность, ты зарабатываешь деньги, делаешь кому-то удобство, и, как говорится, сапожник без сапог всегда. Расскажу вам за эту виллу, что я не могу, даже и слава богу, что я не сильно-то торопился. По деньгам мне, допустим, Света договорились за сумму, там, покраска, закончить, все. Вот я фактически закончил. Ну, там какие-то батископы
плинтуса почистить чуть-чуть. И так-то все готово, можно сказать, на 99%. Где-то что-то подкрасить, это я уже по ходу могу делать. Но вот вчера приходил джиометра. Посчитали все, перемерили. Теперь ей скажут, что делать, что разваливать, сколько это будет стоить. То есть информация к размышлению у нее будет. Объясняю ситуацию, в чем проблема, как она мне объяснила. Да, она бы его хотела продать. Почему? Не для того, чтобы заработать, потому что... Почему она его купила, объясню. Очень многие спрашивали тоже. Объясню вам спокойно и подробно. Опять же, потому что когда работаешь, это все в кучу собрать мысли сложнее. Так что я уж такое видео сегодня сделаю. Она хотела иметь, там она не может купить за эти деньги, я напоминаю, 25 тысяч. Вы видите объявление, загорятся глаза, загорятся, о, домина. В интернете были фотографии, продавал банк, то есть по Асте, кто знает, в Италии. То есть это аукцион. Как аукцион работает, вкратце тоже скажу. Выставляется дом, если никого нету, а на этот дом никого желающих не было, вот выставили цену 25 тысяч, причем она раньше могла быть 50. Если она 3 месяца стоит, никто ничего не предлагает, они скидывают, и так доходит до какой-то минимальной. Потом бах, людям интересно, могло быть еще 2-3 человека, кто-то мог 1000, 2, 3 накинуть. Но никого не было вообще. И еще сказали, вообще уникально и странно. Она купила, но здесь жили около 10 человек. Выселить их вообще непросто. Особенно если здесь дети. Так вот, поймите, она в другой стране живет. Дом здесь. Все это делалось через посредников. Каждому посреднику надо платить. Как можно рассчитать все эти растраты? Слушайте дальше. Пока выселяли 2 года их, за эти 2 года люди уже понимали, что это уже не ихнее, и они просто боролись, чтобы протянуть время. Кто будет здесь заботиться об этой квартире? Они, наоборот, будут все создавать условия, чтобы нагадить этому. Либо следующему жильцу, либо банку, который продает. В конце, как мне рассказывал сосед, остался один здесь мудак последний и сказал, я уйду тогда, когда я тут максимум развалю. И вот это вот он снимал, видимо, ворота, решетки тут эти, портьяны, что закрываются окна поснимал, и все потихонечку продавал. Да, он мог и какие-нибудь 5-10 тысяч и продать этого всего по мелочам. Ну, может быть, не 10, но я не знаю, хоть какие-то деньги, знаете, людям, которые не работают. Но они такие странно бедные, такое впечатление, что то ли подворовывали, то ли что, не знаю, такие, видимо, цыганчата какие-то были. Все, то есть у человека были фотографии с окнами, дом был, скажем, более-менее нормальном состоянии. Бассейн там был на фотографии. Вот прямо на этом месте, только он был большой и надувной. Захотелось мне прочувствовать, а как же-то они тут балдели. Когда человек приезжает сюда, у человека шок. Все завалено мусором. Ну, те, кто давно меня смотрят, помнят, наверное, но это больше для новых зрителей показываю. Вот буквально это то место, на котором сижу я сейчас. Вспоминаешь, и волосы дыбом становятся. Что тут было? За 2 года я понял, что они чуть ли не специально это все складывали, а нам что? Мы сейчас уйдем скоро. Что нам этот мусор, правильно? Поэтому вы немного неправильно понимаете, что типа засранцы. Засранцы, они уже стали такими наверняка. Вряд ли они здесь жили 30 лет и скапливали этот мусор. Иначе тут уже все поднялось бы на уровне деревьев, этот мусор. И все, она рассчитывала там на ремонт на одни деньги, здесь все увеличилось как минимум в 2 раза. Попандос. Света дура? Нет. Просто так вот звезды стали. И поэтому я вам объясняю для чего, не только для этой ситуации. Если вы хотите купить таким способом по Асте,
Вы должны понимать, что каждого может ожидать такая же ситуация или еще хуже. Ведь можно было бы все эти трубы забить пеной, там, я не знаю, можно было такого наделать, всю электрику, не знаю, провода пообрезать под самые не хочу. Более-менее здесь все еще оставили, что можно восстановить. Плесени, да, есть какие-то проблемы, они вижу, где они вылазят, как я и сначала объяснял, что чтобы понять, где скажем, самое грибное место, надо все отремонтировать, и оно вылезет. И потом уже дальше четко не всю стену там переживать за нее, а вот отдельный пучок или точку. Кстати, здесь регулярно летают эти вертолеты, контролируют все эти постройки, работы. Так что, если к вам никто не приходит, не переживайте, они на вас смотрят с неба. Насчет неба, ходил к соседу. У меня же еще, по поводу качества последнего видео. Кто-то мне написал там, что типа музыка, там что-то звук, тудым-сюдым. Поймите, я еще до сих пор в процессе обучения. Даже сейчас я делаю очередной эксперимент по качеству видео. То есть я изменил скорость кадра, там, разрешение и все такое. Потому что вижу тоже недостатки. Я не успеваю. Вы не понимаете, сколько у меня много забот и с работой, и с машиной, и с этой съемкой, и сколько в этой съемке нюансов. Ведь у нормальных блогеров там, или там, где вы видите классное качество, супер, там же есть монтажеры по звуку, по всему. И им легче это все делать. Каждый отвечает вот за свою работу, и видео получается красиво. Я-то все сам. Намного проще. Опять же, есть блогеры, просто вот так вот сели или в машине, 20 минут поболтали, видео готово. И просмотры такие же, как и у меня на моих сложных видео. Но я учусь, я все равно не сдаюсь. Потому что таких болтунов сейчас много. И фактически это можно послушать другого блогера и сесть то же самое рассказать. Охренеть. Ну какая перспектива в этом? Да, может быть и будет тянуться, но что-то мне не хочется такой канал, чтобы был. Опять же, я хочу, чтобы была польза людям, а это как-то с точки зрения кармы должно работать по-любому. Так вот, на последнем видео мне поставили, не знаю, может уже больше, 6 дизлайков. Ну, вы знаете, как оно, пипец обидно. Вот когда ты пошел в Ватикан, снял, это один день, это купа проблем. Когда ты здесь снял, когда ты пошел там концерт тот снял, те танцы, когда ты пошел на ту виллу с дроном, это, если бы вы знали, это фактически 3 дня надо как минимум потратить, а то и 4 с монтажом, чтобы выпустить такое видео. В общем. И когда у тебя там небольшие какие-то ошибки, а ошибки получаются иногда, знаете, программа есть, в которой ты монтируешь. И ты вылаживаешь монтаж видео, и потом должен параллельно сделать озвучку. И если ты потом какой-то кусочек вставил, изменил там в самом видео, вот эта вот дорожка звука сдвигается с этим с видео. И тут получается наложение, тут получается, как вы имеете в виду, громче, тише, но это другой вопрос. Но все равно это каждый кусочек надо отрегулировать. В общем, программы не очень-то совершенны, особенно если я в телефоне это монтирую. А чтобы монтировать на ноутбуке, должен быть мощный ноутбук. Он должен стоить минимум еще 2000 евро. А у меня уже вложено около 3 в этот YouTube. В общем, чтобы вы понимали, чтобы добиться какого-то качества, это офигеть сколько надо работы. И когда не то, что люди не хотят лайк поставить, а за какие-то маленькие проколы тебе ставят дизлайк, я же тоже зритель. Но я смотрю таких вообще убогих блогеров, что камера дергается, ничего не понятно. Ну, я улыбнулся, но я не ставлю дизлайк. Я даже не пишу плохой комментарий, потому что, ну, я же вижу, что человек либо не умеет, ну, потом научится, наверное. По-любому он только начинающий, раз так.
Ну и прошел себе дальше. Нет, здесь вот должны поставить дизлайк. Наоборот, спасибо, конечно, кто пишет там мои замечания, я над ними работаю. Хотя вот мне написали, звук плохой, я открываю телефон, включаю, смотрю, у меня и на телевизоре могу посмотреть. Я не вижу брака явного, чтобы там непонятно было, что я говорю, или разница с музыкой и с голосом. Да, иногда ошибаешься, слишком много музыки или слишком громко. Непросто, я учусь, я уже очень многому научился за год. Вообще, первые полгода я вообще просто потерял время. Я вам говорю, потерял, я просто тыкался, мыкался и не знал, с чего начать, как дальше. Это вот такая купа всяких мелочей, как в этом разобраться. Но в конечном итоге любая ситуация, любая ваша, даже жизненная проблема, вот опять же, пусть это работа, дом, скажем, да, вот я ремонтирую его. 100 проблем. Как их решить? Мы-то все хотим это сделать за неделю, за 2, да, или там за день, вообще лучше сразу. Сразу можно бульдозер принести и снести это к черту, это самое быстрое. Но берете эти 100, сегодня вы сделали 2 вещи, 3 вещи, да, это долго. Но когда вы постоянно что-то делаете, каждый день что-то делаете, у вас минус 1 проблема, минус 2 проблемы, минус 1 проблема, минус 2 проблемы. Проходит месяц, 2, 3. Да не важно сколько, важно, что сам процесс идет вперед. И в какой-то момент, опа, а нифига себе, уже 50% готово, а то и больше. И все проблемы, которые были страшные, у вас уже другое настроение. Помимо этого, допустим, машина, там была куча проблем, я порешал кучу, отремонтировал, амортизаторы, масло менял, тормозные колодки поменял, подкрасил, помыл, сейчас еще этой черой натру, чтобы блестело. И, возможно, плюну, сейчас поеду с женой на озеро. Да. Поеду, но прежде надо быстро закончить мой этап покраски, а здесь у меня осталась только уборка. Скажу вам по секрету, работать мне помогает белый порошок. И еще вот такой желтый порошок. Это белый порошок. Шейкер я забыл. Точнее, отнес домой и не принес. Шутка была. Я думаю, все, наверное, перепугались. А что это за белый порошок? Вот что это за белый порошок. Это питание для спортсменов. Ну и так как я ем, знаете, не сильно слежу там за витаминами, покупаю там всякую такую штуку. Я не фанат этого, но иногда, мне кажется, помогает. Кстати, на вкус что-то типа детского питания. Знаете, урожай это классно. Но что-то мне этих кабачков уже слишком много становится. Я, наверное, уже не знаю, штук 20 таких пособирал с 2 кустов. Плодовитые эти кабачки. Я не знаю, что их мариновать, что ли. Даже угостить некого.
Не знаю, придумал какое-то блюдо с кабачка. Это мне лень резать пластиками, там муки нету, яйцо есть, если я сейчас это все залью. Мукой? Ой, какой мукой, блин, яйцом. Посмотрю, что получится. Вот 2 яйца туда вкинул, перемешал. Он загреет. Чужие кабачки с яйцами, ну. Кошек накормил напоследок, не переживайте, они пойдут к соседям, они умные. А соседи тоже добрые. Эти растут, блин. Эти рыжие самые такие мощные, по-моему, будут. Едят больше всех из маленьких. Ну а вот это вот соседи здесь рядом. И я договорился на сентябрь месяц. Они мне покатают. Сказали за 100 евро. Ну что ж, ради контента полетаю, вам покажу, как этот процесс происходит. Есть двухместный, самого они меня не пустят. Ну, не знаю, немного страшно, но страх надо перебарывать, я же вам объяснял. Ну и все, на выходные еду домой, надо еще жену на работу отвезти. Что-то горит. Видите, как я говорю, летом здесь. Сижу, жду, блин, жену отвез в офис. Ну и здесь 3 километра уже рядом эта фирма была, офис. Думаю, спрошу за деньги свои, 230 евро, что ли, мне должны здесь. Скажем, отработал 3 дня, а должны за 2 дня. Дождь был, поработал по полдня. Еще и в те дни виджели пришли, я тут в заметках ставил фотку, документы проверяли. Да, мы заплатим, и полгода жду. Это с декабря месяца я жду эти деньги, представляете? Вот так вот в Италии работать, ну, наверное, не только в Италии. И вы говорите, бери заранее, бери. Все равно какой-то остаток остается. Именно всегда на этом остатке и проблема, когда ты уже не работаешь с людьми, то происходят вот такие попандосы. И что ты сделаешь? Что я адвоката буду брать или из-за 200-300 евро? Нет. Ну, я сделал фактуру, я по ним заплатил налоги, заплачу. Ладно, копейки. Да какая разница, дело принципа. Если я отработал, ну что мне вот делать? Вы говорите, нету вариантов, нету. Если вас захотят обмануть, не заплатить, да, вот так вот сидеть, я не знаю, целый день сидеть в офисе, ну да, в принципе, рабочий день, может и выбью. А сейчас бухгалтерша начнет перекидывать на шефа, а то жди шефа, а шеф не дал команду. А у меня в смс-ке и команда шефа есть, что да, тебе бухгалтер заплатит. Ну вот, я не знаю, может хоть одна падла придет. Последний раз заплатил налог 1700. Я ему говорю, что я что-то там зарабатываю, но постоянная движуха, чтобы была. И ты постоянно живешь и ждешь, где тебя обманут. У меня вчера с Амазоном какая-то хрень случилась. Надо было купить там две фигни какие-то. Делаю заказ. Заказ проходит. Через 5 минут приходит сообщение: ваш заказ аннулирован, аккаунт заблокирован. И выслали мне письмо, сейчас вам покажу. Говорят, что какие-то странные им показались покупки там. И действительно, и для меня странные. Я не заказывал на такие суммы, что они мне прислали. А как это могло произойти и что случилось, я не могу понять. Вчера дозвонился в Amazon. Говорит, да, ваш аккаунт заблокирован, сейчас я разблокирую. Разблокировала, я опять делаю тот же заказ, опять блокируется. А что происходит, ни сам Amazon, по-моему, не понимает, ни я. Но
Чат GPT, опять же, иногда мне все-таки помогает. Он говорит, что возможно, там он что-то ляпнул вскользь, что если там подключался к Wi-Fi, к чужому, то могли что-то там украсть, какие-то данные. Думаю, нифига себе. А я действительно пару дней назад подключился к Wi-Fi на работе, чтобы выложить видео. Я рассказывал, вроде бы. И черт ее знает, вы понимаете, надо быть на стреме на каждом шагу. И он говорит, теперь отвяжи свою карточку с Амазона, сделай там, поменяй пароль, тудым-сюдым, и все, у меня Амазон заблокирован. Вот такая вот жизнь, понимаете, помимо работы. Это я вчера пол вечера приехал домой отдохнуть, и я занимался часа 2 вот этим Амазоном, вот этими непонятками, и все равно не разобрался. И надо либо опять звонить, либо менять аккаунт. А поменять аккаунт тоже непросто, он привязан к этому телефону, к моей почте. И если я буду создавать новый, они опять мне скажут, что он заблокирован. Ну, просто жопа какая-то. Фу, блин. Я не знаю. И таких нюансов очень много. Просто столько, что... В этом надо разбираться. В этом надо разбираться. Если вы пожилой человек, и вы далеки от этих всех дел, я даже не знаю, как решать эти проблемы. И еще одно скажу, что вот большая фирма, и чем больше эта фирма, тем скорее, что на вас просто забьют в какой-то момент. Никто на большой фирме каким-то маленьким человеком дорожить не будет. Вот именно в маленькой бригаде, или вы работаете там с частным лицом, да, вы будете там на вес золота. В такой бригаде никогда в жизни. Но сколько меня вроде уважали, сколько я им решал там всяких проблем, нет, ничего такого. Незаменимых нету. Вы для них, я всегда тоже нас называю, таких людей, как я, рабочих. Вы как инструмент, вы вот отвертка. Закрутили шуруп, все, вам не надо больше этот шуруп крутить ближайшие там полгода. Кинули в ящик или вообще выкинули. Все, вот так вот и работает все. Обидно, печально. Ну, когда ты это понимаешь, ты к этому готов, ты не обижаешься. А то некоторые, я видел, рабочие прям так, ну как ты меня не ценишь, я же к тебе с душой, все так делаю работу. Похер, насрать на вас. Вы должны так вот. А как еще тогда жить? Вот вы видите, я живу как волк, как одиночка на вилле. Да, я себя тренирую. Я тренирую себя, что я один. Я один в этом мире. Я даже знаю, что даже если вы мне уделите внимание в комментарии, через 2 дня вы обо мне забудете, о моем канале, и будете жить своей жизнью. Все так работает. Но каждый из вас делает себе такую значимость из себя, что как я там член семьи, я там зарабатываю, тяну, или я там делаю супер работы. Похер. Миру на вас похер. Так все устроено. Поэтому все вот здесь, что вы там себе как правильно выстроите, так у вас и будет и настроение, и счастье, и несчастье, и спать будете, и не будете, и бухать будете, и не будете. В общем, будьте оптимистами. Для этого я вам делаю такие, можно сказать, лекции. Но я делюсь не то, что вас хочу научить, я делюсь тем, что у меня в голове. Вот и все. Никого я ничему не учу, все взрослые люди и вправе принимать правильное решение. Даже если вы мне ставите дизлайк. Это ваше право. Но помните, чем строже вы к другим, тем строже будут и к вам. Или наоборот. К вам жизнь слишком строго, и вы хотите всем отомстить. На Ютубу пофиг, что вы поставили дизлайк. Главное, что движуха идет. Все, еду я домой. Сделаю прикольный, может, видос, поставлю камеру и включу на ускоренную съемку.
О, боги меня услышали, блин. Только что мне ответил, говорит, что да, я что-то там запарился, сейчас я приеду и бухгалтеру дам, и тебе сегодня заплатят. Ёж ты моёшь. Полгода, блин, 1,5 часа сижу, жду. Вы понимаете, как это все сложно? Ну, а если бы я вот не добивался, если бы не звонил, блин, так бы эти деньги либо пропали, а некоторые так забивают болт, а дита плохая. Надо бороться за свои деньги, за свои права, за все надо бороться, и все будет нормально, хотя бы на 90%. Ну все, еду домой спокойно. Решил одну проблему. Easy rider on the highway, station wagon going slow, windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Shadow to the coast, past the surf and whitewashed beaches, under cypress trees and smoke, carved like lovers into driftwood. On this moment I depend. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget. Беру водички. Блин, мои бутылки уже что-то совсем беда. Фу. Funziona. Такой аппаратик. Вода бесплатная, газированная, не газированная. Ну а здесь, кому интересно,
Как дома строятся. Блин, так они быстро строят это. Новый дом будет. Ну вот я наконец-то и дома. Следующее видео, наверное, я уже вам покажу с озера. Не выдержите вы тут целый час смотреть и про озеро, и про море. Хотя не очень-то вы и любите. Ну а что делать? Надо вам показывать все. И отдых тоже. Тем более поездка последний раз на озеро получилась прикольная. Ну раз я уже вначале вас заинтриговал, уже покажу этот момент с кабаном на озере. Вы когда-нибудь встречали дикого кабана? Я, например, первый раз в жизни. Еще и на пляже. Ладно, я их в лесу там где-то ожидал. Иногда лазю тут по таким местам. Ну, такая интересная встреча получилась. Немного боязно. Но он, я так понял, тут частый гость и не очень-то какой-то дикий. Тут рядом в баре мужики говорят, что он постоянно приходит кушать просит. Non ce l'ho più pane, amore. Non ce l'ho. Andrea ti dà pizza. Vieni. Buona pizza. Eh sì. Grazie, dove sta? Dimmi grazie. Dai, cammina. Qua ti segniamo, Thought it'd be golden, crossing the line and don't look back. Think I was broken, I needed some time to clear my head. 'Cause I've made all the mistakes and I've dealt with the heartbreaks, but I think that I found my way. 'Cause I've been sinking like a stone. Carolina, take me home. Nothing's ever really broken. I